А на лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая, золотая карусель. А на лесом ходит солнце, золотая, золотая карусель, золотая в небе ходит карусель. А на лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая, золотая карусель. А на лесом ходит солнце, золотая, золотая карусель, золотая в небе ходит карусель. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Подросли. Ну что, ждали? Звали, писали. Приехал. Ну что случилось? Ну-ка, Заела! Все слышали! Все читали! Все знаем! Вот! Ну, если все, значит ничего. Ну что, будем жить сначала, как маленькие дети сказки слушать. Может, мне уехать? Нет! Ну, глядите у меня. Только посмешней. Пострашней. Получше. Значит, будем слушать сказку. Тогда, ну, может... Слушай, ну все знают эти нынешние дети, а? Вот только начал, тебе уже конец подсказывают. Хорошо. Я вам сказку не расскажу. Я вам сказку покажу. Пойдем с вами в сказочное место. Ну уж как получится. Посмотрим. Только вот откуда посмотрим? Отсюда! Отсюда! Низко! Отсюда! Далеко! Близко! Ну тогда откуда? Сначала. Позванивает струйками среди камней, Среди камней как тоненькими струнами лесной ручей. лесной ручей. Послушайте, вы слышите, вам песня не слышна. Поет, звенит таинственно лесная тишина. И к шепотам, и к шорохам прислушиваюсь я, потому что песенка у каждого своя, у каждого своя. А ветерок на дереве среди ветвей Среди ветвей свистит себе затейливо в свою свирель. свою свирель. Послушайте, вы слышите, вам сказка не слышна. Смотрите повнимательней, и к вам придет она. И к шепотам, и к шорохам прислушиваюсь я, потому что песенка у каждого своя, у каждого своя.
Так. Так. Ну вот мы и в сказочном месте. Ребята, вы здесь? Здесь! Прекрасно. Какую сказку смотреть будем? Про кого она у нас? Про мальчика! Правильно, про девочку. Листья тонкий вырезной, зеленел в траве весной, а в косынке белой под листочком зрела. Ягодка, ягодка, земляника, ягодка, к стеблю приникла земляника. Ягодка, ягодка, земляника, ягодка, к стеблю приникла земляника. День за днем она росла, Неприметно, как роса. А в косынке алой всем заметно стало. Ягодка, ягодка, земляника, ягодка, к стеблю приникла земляника. Ягодка, ягодка, земляника, ягодка, к стеблю приникла Земляника. Люди к ней теперь спешат, встречи с нею каждый раз. Низко бьют поклоны, а в траве зеленой Ягодка, ягодка, земляничка, ягодка, к стеблю приникла земляника. Ягодка, ягодка, земляничка, ягодка, к стеблю приникла земляника. Ягодка, ягодка, земляника, ягодка, к стеблю приникла земляника. Ягодка, ягодка, земляника, ягодка, к стеблю приникла. Маша! Маша! Куда же ты, Маша? Заблудишься! Спокойно, спокойно. Итак, девочка заблудилась. Осталась одна в диком-диком лесу, где живут дикие-дикие... Кто? Бегемоты! Крокодилы! медведи. Правильно. Дикие медведи. Здрасте, здрасте, тетя Настя. Я не Настя, Настасья Петровна. Простите, Настасья Петровна, как ваше медвежье здоровье. Не сердит ли вас медвежата, лохматые ваши ребята? Нет, нет, нет. Здрасте, здрасте, дядя Миша. Какой я дядя Миша? Михаил Иванович, простите, суровый медвежий родитель. Я рад познакомиться с вами, но только не с когтями. Осторожнее смотри. Здрасте, здрасте, медвежонок. А ты кто такой? Кто я? Я человек хороший. Зовут меня просто Тимошей. Люблю я и песню, и пляску, веселую шутку
такое сказки. Здрасте, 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 здравствуйте. Раз, два, три. Так, медведи все на месте, теперь Маша. Ну, Машу мы заблудили. Теперь что нам нужно еще для продолжения нашей сказки? Бабу-Ягу. Какая Баба-Яга? Нам достаточно медведей. Для продолжения нашей сказки нужен дом. Сказка, песня, сказка, песня, сказка, песня. Что же может быть на свете интересней? Коль сказка хорошая сложена, на музыку песня положена, ну как же тогда утерпеть? Ее не послушать, не спеть, ее не послушать, не спеть. Сказка, песня, сказка, песня, сказка, песня. Что на свете может быть вообще интересней? Веселые сказки печальные, простые, необычайные, в запасе немало любых, но нету ни скучных, ни злых, но нету ни скучных, ни злых. Я рассказываю детям самым малым, папам, дедушкам, бабушкам и мамам. Послушайте сказку внимательно, старайтесь понять обязательно, и только тогда, может быть, без сказки не сможете жить, без сказки не сможете жить.
Ну, давай, сходи. Давай. Я все приготовил, а ты уж сказку-нибудь читала, или там тебе читали. Хотя что это, ты же сама есть, Маша. Так. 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 Хоть бы руки помыла. Маша! Маш, не забывайся, кашка чужая. Маша! Маша! Ну ты что? Тоже мне разбуянилась. Эй, Маша, ау, как человека в дом поешь. Я сказал, по сказке надо действовать. По сказке. А тут же написано. Вот. Одна девочка ушла из дома в лес. Рисует бутылку, осталась такая дорога домой. Села за стол. Нормально села за стол. Села. После этого девочка поела кашки немножко, поела. После этого девочка сходила и пошла спать, понимаешь? Спать пошла. Маша. Маш. Спит. Неужели все в сказке так и было? Интересно. Ну вот прелесть. Просто прелесть. Сказочная девочка, и все тут. Ведь не поверишь, что там в комнате все это она. Да, дети хороши, когда спят. Самому поспать, что ли, а? Эх, хорошо. На чьей-то постельке-то я. Михаила Ивановича. Да, вот так. Ой, пора медведей запускать. Кошмар, а? Маленькая девочка, одна в доме, 3 медведя. Ну страшно ведь. Ладно. Будем мужественно продолжать. Папа поднялся на задние лапы. Шерсть на загривке торчком. Ох, жутко. А тут еще Мишутка залез на стол, а стол-то пустой. На нем ни чашки, ни ложки. И каши, ни крошки.
А где же Настасья Петровна, а? Стоит в сторонке скромно. Воспитанный медведь. Да что-то мне не верится. Сейчас ведь она зарычит, заворчит. А ну как в спальню заглянет. Что ж с Машей станет? Ну так и есть. Так и есть. Сбоку на бок, на кривых медвежьих лапах. Мишки топают гуськом, прямо в спальню прямиком. Проснется Маша, а перед ней медведи. Что ж это будет, а? Что-то подсказки. Давай. Убегать надо вроде. Убегать. Маша! Маша, беги! Ты понимаешь, что ты наделал, а? Разогнала всех медведей. По сказке должна была открыть окно и бежать, а ты? Я же тебе подсказываю. Ой, такая маленькая, таких больших. А где я теперь других медведей возьму? Их, может, в лесу всего 3 осталось. А теперь как хочешь. Иди сама с ними договаривайся. Иначе сказка не закончится. Вот пойди и приведи. Ну иди. Стой. Ну куда ж ты пойдешь? Разве их теперь из леса вытащишь? Что делать будем? Вот и я не знаю. Ребят, что делать будем? Пряником приманить надо, пряником. Правильно. Конфеточкой. Какой? Прутиком. Дрессировщика надо из цирка позвать. И все тут. Правильно! В небе облако смеется, важно лапой машет ей. По траве тропинка вьется, лабиринтами петель. Нас зима страшит морозцем, крутит снежная метель. Но весною остается только с листиков капель. А на лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая карусель. А над лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая в небе ходит карусель. Над кустами лист кружится, дым кружится над трубой. Над домами кружат птицы, кружит песня над землей. Дайте все друг другу руки и закружимся, друзья. Мамы, бабушки и внуки, звери, травы, ты и я. А над лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая карусель. А над лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая в небе ходит карусель. А над лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая карусель. А над лесом ходит солнце, золотая карусель, золотая в небе ходит карусель.
Тропиночка, что ниточка, хоть намотай в клубок, пересечет травиночка, чуть ляжет поперек. А в речку упирается высокий бережок, тотчас перебирается шажок, еще шажок. По скрипучей гладенькой, по дощечке кладеньке в горку заберет, опять бежит вперед. Опять бежит вперед. Тропиночка, что ниточка, размотанный клубок, торопится тропиночка, ведь путь ее далек. А кем, когда протоптана, не говорит про тон, молчит и петли вьет, и все бежит вперед, и все бежит вперед. Тимоша, приходи еще.